Так, народ, всем салам. Так, народ, всем салам. Короче, я снимал видео, как я диски свои протачивал. Изначально вроде биения не было, но сейчас съездил в Омск. Ну, там у нас расстояние небольшое, там где-то, грубо говоря, 300-350 километров. Туда-назад съездил и опять начал бить руль при торможении. Короче, мне это надоело. Заказал себе тормозные диски и колодки все в круг. Сейчас вот еду на склад забирать. Заберу, дальше сниму видео, ну, покажу, какие они пришли и что, почем они мне обошлись. Так, ну что, все мы забрали. Вот такие вот оригинальные колодочки Кашаяма. Ну, это одни из самых лучших колодок вообще, что делаются на японцев. Это перед. Это зад. Это у нас колодки ручника. Ручник тоже как бы решил сразу поменять, потому что он у меня слабовато немножко держит, только в самом конце. Поэтому колодки ручника тоже меняем. И, конечно же, тормозные диски. Нулевые. Диски корейские. Ну, что смогли, самое лучшее для финика найти рядом. Мурана. Муран тоже подходит. То и купили. Короче, диски корейские, а колодки японские. Как-то так. Сейчас будем все менять. Так, еще одна из самых главных причин вообще, почему я даже в колодке решил трубу поменять. И диски, и колодки, все вместе. Первая причина, это, конечно, потому что бьет руль при торможении. Но вторая причина, это вот эти вот ужаснейшие колодки, которые здесь стоят, фирмы Патрон. Короче, ребята, никогда ничего не берите фирмы Патрон. Я уже убедился третий раз за свою жизнь. На Мазду ставил рулевую тягу. Получается, фирма Патрон, она меня застучала там буквально через несколько месяцев. На Мерс поставил яйца фирмы Патрон, у меня оторвало яйцо Патрон. И вот здесь предыдущий хозяин, буквально, вот, ну, я не знаю сколько, 1500 километров назад поставил вот такие колодки фирмы Патрон опять. Вот, видно, новые колодки. Видно, да? Они скрипят, как потерпевшие, как на УАЗике, как будто я езжу, а не на Инфинити. Короче, вот, вообще фирму Патрон я не рекомендую уже. То есть 3 раза я с ним сталкивался, и 3 раза какие-то проблемы были с ним. Прям что-то вообще фигню начали они делать. Так что фирму Патрон я не рекомендую. Ну что, все, поменяли диски. Вот так это теперь все красиво выглядит, гармонично. Вот они колодки. Блин, надо было по-другому остановиться. Вот они нулевые колодочки. Вот старье мое в багажнике лежит. Вот видно. Для наглядности покажу, что скрипели именно колодки. Они новые. То есть у них износа вообще нет. Патрон не берите, не советую вам фирму брать Патрон. И вот мой диск. То есть видно по толщине. Реально диск толстый, то есть выработки нет вообще. Но он бьет. Чисто из-за этого я его и поменял, что он бил. Все, диски поменял, теперь с тормозами проблему уладили, все хорошо. Все, всем спасибо за просмотр. Сейчас дальше тоже там по мелочи буду кое-что делать, смотрите, думаю, будет интересно.